каждый раз, когда ты сомневаешься в себя, это нормально. Это сложно и тяжело быть уверенным всегда. Ты ведь можешь смотреть сейчас в окно и видеть зеленые деревья. Но это же совсем не факт того, что пришла весна или заканчивается лето. Каждый раз, когда ты сомневаешься в себе, ты ставишь под сомнение реальность. А что есть реальность? Реальность — это когда у тебя много денег, или ты успешен, или это когда тебе нечего есть. Что из этого реальнее? Реальность — это то, что ты создашь для себя сам. То, что ты придумаешь в своей голове, то, что ты возвысишь в своей голове, то, что ты произнесешь в ней. Произнесешь сначала тихо, еле слышно, стесняясь своих мыслей, самого себя. Как только ты поймешь, что бесполезно стесняться самого себя, и никто, кроме тебя, этого не слышит, ты можешь погромче об этом всем заявить. Но тоже внутри себя. Пройдет какое-то время, может быть, у тебя займет это час, может быть, год, в зависимости от твоего интеллектуального развития. И в конце концов ты придешь к выводу, абсолютно простому, что нужно заявлять о своей реальности, которую ты придумал и воздвиг в себе, всему миру, всей Вселенной, во всеуслышание, для того, чтобы у тебя появилось как можно больше шансов на то, чтобы реализовать свою реальность. Ведь если ты никогда никому не расскажешь о том, что ты придумал, никто другой может этого и не придумать. Никто другой может об этом и не додуматься. А это было в твоей голове еще давным-давно. Так вот, реальность — это твои мысли. То, из чего произрастают ветви твоих зеленых деревьев. Летних или весенних, абсолютно неважно. Это твоя реальность. И ты должен эту реальность рисовать не только мыслями, но и словами. Словами, которые конкретизируют то, что происходит вокруг тебя. Реальны насколько эти листья? Они шелестят или они, может быть, опадают? Или они уже давно пропали? Может быть, уже лысые ветки стоят на деревьях? Вот в чем твоя реальность. Придумай ее, олицетвори. Разукрась красками, которые тебе угодны, и заставь поверить эту чертову вселенную, что так оно и есть, так оно и должно быть. И вселенная вдруг повернется не чертовым колесом, а колесом сансары.